Друзья, перед вами холодильник Hitachi 660 с общим объемом 550 литров. В этом холодильнике имеется сенсорный дисплей, благодаря которому вы можете воспользоваться такими функциями, как режим энергосбережения, быстрая заморозка и контролировать температуру. Также в этом холодильнике имеется водный диспенсер, благодаря которому у вас всегда под рукой будет запас холодной воды. Друзья, этот и другие виды холодильников у нас в магазине А9. Приходите, мы ждем вас.